Здравствуйте, дорогие друзья! Признаюсь честно, я до сих пор не знаю, что я люблю больше – плов или куриную лапшу. Особенно если курочка попадается такая, как надо, суповая, домашняя. Ох, и лапша же из нее получится. Ароматная, душистая, вкусная. Но каким вкусным получился бы плов с этой курочкой? Вы что, никогда не готовили плов из курицы? Слушайте, этот пробел необходимо срочно ликвидировать. Но теперь я предвижу ваши вопросы. Недоумение. Сталик, что опять плов? Сталик, что опять куриная лапша? А ничего другого нельзя приготовить? Можно. Мы сегодня с вами приготовим плов, лапша. Почему бы не соединить два этих великих блюда в одном? Для того, чтобы бульон получился покрепче, мне не надо много бульона. Мне нужен очень крепкий, очень ароматный и очень вкусный бульон. Я разрезал курочку пополам и все, поставил вариться. Теперь самое время заняться тестом. Ну и морковку с луком нарезать средними кубиками, по сантиметру, по 1,5. Да-да, именно кубиками. И муку я беру, не абы какую. Муку я беру из твердых сортов пшеницы. Такая мука называется дурум. Когда-то раньше в России ее называли крупчатка, а когда-то еще раньше в Италии, откуда родом эта мука, ее называли таганрог, потому что такую муку можно было получить только из таганрогской российской пшеницы. Видите, какая она? Недаром ее называли крупчатка, она похожа даже чем-то на манку, потому что на самом деле довольно крупно смолотая мука. Сегодняшнее тесто я буду готовить только на яйцах. Да не буду брать все яйцо, я буду брать только желтки. Белки оставлю на что-нибудь другое. Здесь у меня 750 граммов муки. Я полагаю, что у желтков может быть и штук 10, а то и 12. Ну сколько потребует мука, столько и добавим. Почему мне приготовить тесто из обычной муки? Объясню, разные типы муки содержат разное количество клейковины. В муке дурум клейковины больше всего. Но очень хорошую клейкость придадут еще и желтки. А кроме того, желтки дадут тесту восхитительный вкус. Когда лапша не разварится, такую лапшу можно готовить не меньше, чем хорошие сорта риса. Скажите, пожалуйста, вы понимаете ход моих сегодняшних мыслей? Разделяете мои идеи? Так вот, можно, конечно, добавить воду, а не только одни желтки. Можно, конечно, взять и обычную муку, ввиду того, что у нас такую не продают. Я купил именно у вас. Нашел через интернет. Написал «купить муку дурум». Вот и купил. Из такой муки делают наилучшие сорта итальянского спагетти, макаронов и всех вот этих вот изделий, которые называются паста. И некоторые люди, когда едят пасту в Италии, говорят, вот, недоваренная. Да нет, она сварена как раз как надо, просто она приготовлена из вот такой особой муки. Есть люди, которые не солят подобного рода теста, но я солю. Соль для меня как глютамат натрия для повара-китайца. Примерно пол чайной ложечки соли, этого достаточно. И замешиваем. Если бы это была обычная мука, то на 700-750 грамм муки хватило бы с десяток яиц вполне. Но эта мука дурум, и она готова забрать в себя гораздо больше яиц. Пришлось добавить еще 5, но пока что то, что я замешиваю, еще не очень напоминает тесто для лапши. Ничего страшного. Постоит в холодильнике минут 20-30, и получится очень хорошее тесто. Ну, когда варится курица, разумеется, необходимо снять пену. Можно посолить. Я буду солить 2 чайными ложками соли пока что, потому что бульона здесь очень немного. И посолю так, чтобы преимущественно на саму курочку соль попала. Ну, а там уж сколько есть, столько и в бульон. Этого достаточно. Знаете, чтобы бульон приобрел красивый золотистый цвет, ну и аромат соответствующий, я опускаю луковицу прямо в шелухе. Шелуха окрашивает бульон не хуже шафрана, а еще лавровый лист для аромата.
Бульона немного, а лаврового листа много, целых 4 листика. Но имеем в виду, что этот бульон, в конце концов, разойдется по целому казану. Точно так же сюда немного душистого горошка и черного перца. Для аромата, для приятного вкуса, для жгучести. Ох, все будет очень хорошо. Ну, кажется, все. Можно начинать катать тесто. Можно, конечно, взять скалку. У меня скалок сколько хочешь. Но у меня есть тесто-раскаточная машина, при помощи которой все получится гораздо быстрее. И я, например, разницы во вкусе между тесто-раскаточной машиной и скалкой не чувствую. Я чувствую разницу во вкусе от исходных ингредиентов. Если мы брали только яйца, если мы взяли замечательную муку, скажите, пожалуйста, как эта лапша может получиться невкусной? Прежде чем раскатывать, слегка припудриваем тесто мукой. И все, вперед! Если тесто пока что рвется, ничего страшного. Оно просто еще не вылежалось, и никакой проблемы в этом нет. Складываем его еще раз и прокатываем еще раз. Во время прокатки тесто как бы еще и еще дополнительно вымешивается. Сейчас вы увидите волшебные изменения в этом тесте. Стоило бы немного припудрить мукой. Ну, все. Однако и еще уплотняем тесто. Теперь можно постепенно уменьшать толщину и увеличивать скорость. Вот и все. Пошло как надо. Я не думаю, что надо еще тоньше раскатывать тесто. Однако, прежде чем его нарезать на лапшу, тесто хорошо бы подсушить. Чистую скатерть, либо простынь на стол, полежит на свежем воздухе минут 15, 20, 30. Конечно, все зависит от погоды. А куда нам торопиться? Мы на даче, отдыхаем. Сегодня воскресенье. Сейчас, представляете, начнутся разговоры, мол, Дисталик что-то выдумал, собрался готовить плов из лапши, нечто риса мало. Моя тетка рассказывала, что после войны в Туркмении, где они тогда жили, случался недостаток риса. Вот дефицит, нету риса и все тут. А плов-то готовить надо, плов-то хочется. И вот тогда готовили как раз плов из лапши. Только она говорит, что они катали лапшу, подсушивали ее в печи, либо в тандыре, и после этого вот уже на этой подрумяненной лапше готовили плов. Я знаю, почему им приходилось подрумянивать лапшу. Дело в том, что тогда ведь не было такой муки, дурум. Была обычная мука. И для того, чтобы сделать крупинки лапши крепче, чтобы они выдержали все то, что приходится выдерживать рису, ее и закаляли при помощи вот жара печи. Сегодня мне этого не надо. Тесто уже подсохло. Видите, оно какое уже? Да? Вот вполне такое, как надо. Все, нарезаем. Посмотрите, полюбуйтесь. Супер лапша, прелесть, а не лапша. Поехали дальше. На самом деле я не против. Если кому-то такая лапша не лапша, и ему непременно нужна скалка, нож, пот, кровь, слезы, не знаю что еще, прежде чем покушать обычную лапшу. Но ради бога, меня устраивает и такая лапша очень. Больше того, меня устраивает то, что она получилась абсолютно одинаковой толщины, абсолютно одинаковой ширины. А состав ее таков, что невкусная она быть, ну, просто не может. Ну все, где масло, где лук, где морковка? Айда к казану. Огонь под казаном горит, наливаем масло. Слишком много не надо, граммов 200, пожалуй, что достаточно. Потому что курочка небольшая, там после того, как ее сварили, до полуготовности осталось граммов 700, наверное. Но ей же еще жарится, ей же еще тушится вместе с овощами, вместе с луком, с морковкой и картошкой. Это будет очень вкусно.
Ну, я давно, очень давно уже живу и знаю, что мне напишут, что, мол, тесто и картошка не сочетаются. Да чтоб вы ни разу в жизни вареников с картошкой не поели. А? Очень вкусно. Почитайте итальянские книги. Полно блюд, где сочетается и тесто, отварное тесто, паста, спагетти и так далее, и картошка. И каждый раз получается очень вкусно и очень хорошо. Просто немножко, на секундочку отвлекитесь, забудьте про этих, вот как их называют, про диетологов. И кушайте вкусно, кушайте сытно. То, что это сытно, никто спорить не будет, да? Вот я, по крайней мере, в этом абсолютно уверен. Нарезаем курочку удобными для поедания кусками, так, чтобы в тарелке плова было, по крайней мере, 2-3 кусочка курятины. О, кажется, масло уже хорошо разогрелось. Опускаем лук. Почему не курятину первой? Почему именно лук да морковка? Да потому что курятина-то уже наполовину готова. Понимаете меня? Ну вы знаете, да, как жарить лук на плов? До золотистого цвета, чтобы он у вас не пригорел, помешивайте почаще. И огонь сейчас слишком сильно не нужен. Нормальный такой умеренный огонь. Как раз курицу нарежем, и будет пора опускать морковку. Морковку порезали кубиками. Объясню почему. Ну, лапша-то длинная. Не представляете себе, и лапша длинная, и еще морковка будет в длину нарезана. Это будет не очень удобно кушать. Тот, кто готовит, должен думать об удобстве поедания приготовленного блюда. Чую по запаху, что лук уже вот-вот. Самое оно. Вместе с морковкой это пожарится и будет совсем хорошо. Будет ровно так, как надо. Очень часто спрашивают, сколько минут необходимо вот жарить лук-морковь. Ну, откуда же я знаю, какой огонь у вас горит под казаном? Я не знаю, от этого все зависит. И потом морковь бывает, вот молодая, она быстро готовится. Бывает морковь пожилая, зрелая как следует. Она готовится долго. Можно жарить вот при такой температуре. Придется пожарить подольше. Но у меня такое предвкушение перед вот этим пловом. И вас еще ждет сюрприз с названием этого плова. Никогда не угадаете, как он называется, как он будет называться в одной из моих следующих новых книг. Так вот, добавил дровишечку, одно полено, и все пойдет гораздо быстрее. А теперь я хотел бы поговорить с вами вот о чем. Есть регионы, которые традиционно выращивают пшеницу. И для них пшеница – это основная еда. Есть регионы, которые традиционно выращивают только рис. И для них рис – повседневная еда. Вот в Китае рис уже, если подают, то им как-то даже неудобно от этого делается. Они считают, что рис – это слишком просто, это еда едва ли не бедных людей. Но есть золотая середина. Есть такие регионы, где риса как бы не очень много. Он есть, но его немного. Его хватает, ну, скажем, один раз в неделю приготовить. Все остальное время едят, не знаю, там, ну, картошку сейчас. Вот раньше там что-то другое, какие-то крупы, бобы. Либо все то, что связано с пшеницей. Хлеб, либо какие-то вареное тесто, как бишбармак возьмите там. Таким образом, рис в этих регионах становится редким гостем. И поэтому к рису в этих регионах добавляют все самое лучшее. Когда к рису добавили все самое лучшее, что есть дома, получается плов. Сегодняшняя лапша ничем не уступает рису по своей питательности, по своему вкусу. И работали над ней ведь немало. И пшеницу вырастили особую, и куры яйца снесли. Вот мы замесили и нарезали отличную лапшу. И теперь мы добавляем к ней все самое лучшее. Курочку домашнюю, сейчас бульон добавим, лук, морковку, картошка. Да картошка-то ведь тоже замечательная. Картошка-то молодая, знаете, какая она вкусная. Ее вот сейчас чуть-чуть потомим вместе с морковкой да луком. А лук и морковка уже дают запах, как у плова.
И картошка тоже получит запах, как у плова. И курочка свое дело сделает. Скажите, пожалуйста, ну чем это хуже обычного традиционного плова? Я не знаю. Да ничем, абсолютно ничем. Знаете, вот сильнее жарить не надо. Более того, сейчас надо посолить. Ну, курицу-то мы когда варили, там присаливали немножко. Но у нас есть морковка, есть лук, картофель. Все это не соленое, да? Поэтому, ну, как минимум, вот столько соли. Пол-столовой ложки соли. И я наливаю немного воды, ровно для того, чтобы соли было в чем раствориться. Здесь же одно масло, а соль в масле не растворяется. Вот так. Чуть-чуть. Достаточно. Не забываем, что у нас есть еще замечательный бульон. Но бульон я хочу налить тогда, когда в казан отправится лапша. Пусть картошка вместе с курятиной и морковкой и луком потушится. Я немножко убавлю жар, приглушу огонь. Пусть постоит. Пусть постоит хотя бы минут 10. Картошка-то молодая. Не надо, чтобы картошка разварилась. Вот она, я чувствую, что уже мягкая, она уже перестала звенеть, когда перемешиваешь, она в стенке казана уже не звенит. Это значит, что можно опускать лапшу и заливать бульон. Скорее всего, лапша не впитает в себя столько жидкости, сколько способен впитать рис. Скорее всего, плов у нас получится вот таким шавлеобразным, то есть там будет какая-то жидкая часть. Но эта жидкая часть, пожалуй, что самое замечательное, что может только случиться в казане. Вы понимаете, здесь ведь и куриный бульон, и аромат жареной морковки, курочки и так далее. Поэтому будь что будет, смотрим, как получится. Я пока что еще сам не знаю, потому что готовлю такой плов в первый раз. Поливаем лапшу бульоном, просто поливаем лапшу бульоном. Добавляем огня под казаном и накрываем крышкой. Ну, я думаю, минут на 8, на 10. И все будет готово. Я вам обещаю. Дорогие друзья, во-первых, мои книги всегда можно купить на сайте stalih.ru. Мы их отлично упаковываем, доставляем. И при желании покупателям я могу поставить какой-то личный автограф. Но еще мои книги можно купить на сайте megamarket.ru. Я внизу дам ссылку обязательно. Почему удобно покупать на сайте Мегамаркет? Во-первых, там сейчас проходит колоссальная акция. 31% кэшбэка. Что это означает? Вы покупаете вот эту шикарную книгу «Плов», либо вот эту шикарную книгу «Казан» за 3950 рублей, а вам начисляется кэшбэк 1225 рублей. Понимаете? Ну, посмотрите, просто шикарно. 543 рубля за недорогую книжку «Мангал». Недорогая, но очень полезная. И так далее. Книжка Stalih Видеобук никогда не продавалась ни в каких маркетплейсах, а теперь продается на сайте Мегамаркета. И кэшбэк 1178 рублей. Но это еще не все. Некоторые люди ухитряются покупать мои книги. Знаете, за сколько? Вот посмотрите. Человек купил книжку «Мангал» и заплатил всего лишь навсего 18 рублей. Кто-то купил книжку «Плов» и заплатил 40 рублей. Но вот эти люди, вот они уже получили, доставлено покупателям, здесь написано, вот эти книги уже получили люди. «Счастье кулинара», Stalih Видеобук, «Плов. Кулинарные исследования». Они заплатили, знаете, сколько? 0 рублей. Каким образом? Если вы пользуетесь карточками Сбера, то там начисляются особые бонусы. Сбер спасибо. И многие не знают, как их потратить. Значит, заходите на сайт Мегамаркета, ищите кулинарные книги Сталика Ханкишиева. Потом я вас отдельно хочу попросить. Значит, вот здесь есть возможность выбрать среди продавцов. Выбирайте Stalih Ханкишиев. Значит, почему это необходимо сделать? Дело в том, что очень многие какие-то магазины продолжают торговать моими книгами, но это остатки
остатки книг, которые кочевали со склада на склад и неизвестно в каком состоянии. У меня книжечки новые, отлично упакованные. Вы получите и будете очень рады. Итак, по Сберспасибо можно получить даже бесплатно, либо заплатить столько, сколько вам удобно. Можно получить огромный кэшбэк 31%. И кроме того, шикарный выбор для подарка, да и просто для себя любимого. Вот-вот будет готово, но я считаю, что лапшу надо перемешать, потому что, как лапша готовится на пару? И рис-то, если готовить его на пару, он будет готовиться значительно дольше, чем соприкосновение с водой. В принципе, да, оно уже готово. Но мне почему-то хочется, чтобы постояло еще хотя бы 2-3 минуты, за которые я успею вместе с вами подумать. Вы знаете, а ведь подобного рода пловы готовили вот не только там, в Туркмении, когда не было риса. Таджикистан, Памир, самые высокогорные районы. И там есть кишлаки, есть села, где люди готовят то, что они называют ош. Ош, что по-узбекски, что по-таджикски, это будет плов. Правда, иногда уточняют, ош-палов говорят. Готовят и называют блюдо ош. Приготовлено примерно точно так же. Кладут какие-то галушки, кусочки теста. Понимаете? С другой стороны, есть регионы, где очень любят куриную лапшу. Я имею в виду Татарстан. Плов, конечно, ни разу не татарское блюдо, хотя я уверен, что в Татарстане его знают уже многие сотни лет, потому что культурная связь между Средней Азией и Татарстаном была всегда. Сейчас я работаю одновременно над 2 книгами. Над новой книгой про плов и над новой книгой про татарскую кухню. И у меня вот какое предложение. Знаете, я специально не добавлял сюда никаких специй, потому что в Татарстане не очень-то жалуют специи. Я специально приготовил его на отличной домашней курочке, потому что в Татарстане очень любят лапшу на домашней курятине. Я специально положил сюда картошку, потому что картошка, хоть это и является продуктом относительно новым, что для Средней Азии, что для России, что для Татарстана, картошка в Татарстане стала очень популярной. Начинкой для пирогов. И, в общем, картошку там жалуют. У меня к вам есть предложение. Все блюда когда-то кто-то в первый раз приготовил. Давайте назовем это блюдо татарское... Нет, не так. Татарский лапша-плов. А? Нравится вам название? Мне нравится. Я это блюдо так и назову. Татарский лапша-плов. А ведь красиво. Понимаете, очень красиво. Некоторые кусочки мяса подрумянились, но здесь это не главное. Я забыл сказать очень важное. Дело в том, что в татарской кухне практически нет блюд, для которых что-то слишком сильно жарят, но так как в узбекской кухне. Поэтому у нас здесь такой плов получился. Вареный. Почти что диетический. Упаси Господь. Ну и вот, дорогие друзья, от всей души желаю вам батырского здоровья, хорошего настроения и, конечно же, как всегда, приятного вам аппетита!